Как уложить алкаша без слов и рук? Она Бля, пизда, я хочу посмотреть. за него там прячется, там хуячится. Я знаю, кто это там. Так, по-любому дисклеймер надо будет сказать, что не поддерживаю, что скажет этот алкаш, скинхед и три лысых, блядь, трое из ларца нахуй сидят, блядь, с бутылой. Вот пустая бутылочка, кстати, с дырочкой, возможно. Шляпка вон валяется. Короче, поехали. Смотрим, как уложить алкаша без слов. Что такое, да? Ты регунчик. Так, бежит боец. В правом углу ринга. А теперь убегай. Я тебе честно говорю. Что ты не веришь? Пошел нахуй! Батоны, конечно, охуительные, но по 20 приводят их в понедельник в 8 утра. Привозят их в понедельник в 8 Пойдем часов с тобой. утра. Стой здесь. Не буду. Ну что? Не, остановись, давай поговорим. Я больше названия ору. И что ты меня... Почему лавочка в поле стоит? Блять, хороший вопрос, чел. Тоже вот только что задался этим. Бля, вообще поле такое дикое, нихуя никого нет. Там вон 2 столба справа стоит и лавочка охуительная. Все. Может быть, ее принесли, наверное. Что здесь? Так, пошел, куда-то уже влево его тянет. Что здесь нахуй? Я тебе говорю. Че, дурной, блядь? Давай, снимай. Че? Весело тебе, да? А прикинь, сейчас, через пару минут. Пизда. Бля, бессмертный такой пиздец. Да, это классно. Да, это скорее всего обновление карты в CSGO. На Мираж лавочку добавили. Ну, Нихуя не изменилось, но лавочка появилась. снимай меня, чё. Сейчас, еще не... Бля, у автора руки дрожат, блядь, походу, я хуй знает. Братан, ты уев. Сука, я жду, когда он наебнется уже. О, тихо. Стояк, а теперь стой здесь. Зеркало опускался вниз и показывал свое очко в зеркало. Типа, ты понял? Но я проверял только, сколько там волос, блядь. Разъебашь нахуй! Ебашь! Пошел нахуй! Куда Элячка от моего подъезда съебалась. Чел сама ушла, блядь. Тихо, уже один раз упал. Блядь, чел вообще не понял, он же не вернется назад, он не поймет, блядь, как он шел. Он же не нашелся потом. Поговорю слухи, что он пропал в лесу, блядь. Да, снимай, чё? Куда? Да, я иду. Все нормально. Бля, какой же охуительный стример был бы, блядь. Он идет, комментирует все. Нереально. Не скучно смотреть. Ему бы камеру от гексогена, и нормально. Ты убегаешь, а? Слышь? И культурный вроде бы, не матерится даже практически. Чё ты убегаешь? Давай. Снимай. Чё это мне насрать? Ой, бля, он в горку поднимается, сейчас будет весело. Сейчас Футболка страха нет, блядь. We are fearless, дядь, да. ну, снимай. Кому он, блядь? Он же слева. Да, ты сейчас. Подожди, сейчас встану. Давай. Пошел нахуй! Постой. Древняя русская тактика ведения боя бесконтактный бой. Спасибо, Донать.
Ебать, ляпнулся. Надо музыку из Липси. Всё, получил. Майнкрафту поставить. Передумал. По типу Анкела и Тихо, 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 в тихо, котором тихо. будет гайд, как вырубить алкаша. Тихо, тихо, тихо. Бля, пиздец. Какашка, блять, он рядом лежит, сейчас упадет нахуй в нее. Нет, нет, не упал, не упал, не упал, прошел мимо, нормально. Бля, вот почему нахуй, вот иду иногда по парку, блять. Да, во-первых, у него осталось 5 хп, да. Если он упадет, это будет последнее падение. Почему какашки белые иногда в парках валяются, блять? Белые какашки, сука, кто ими срет, блять? А чё ты убегаешь, ну, а? Ебать, там, наверное, он столько закладок Ёма, прошел. бля. О! Пиздец этот NPC, блядь, он его аж где заагрил, блядь, он полкарты прошел уже за ним, ебанешься, блядь. У него скрипт вообще не возвращает его назад, блядь. Когда он отагрится, блядь? Ты еще вот это? Какой моб, блядь, живучий, сука. А там сейчас, наверное, да, он отвод сделал. Там, наверное, такой же сейчас на лавочке заспавнился в синей футболке, блядь, типа. Сейчас вернется назад, настакает крипы. Эншутов настакает, блядь, вернется, зафармит нормально. Все, заебался идти. Отвод на 40-й минуте, бля, нормально. Бля, ебать, я сейчас такую хуйню смешную посмотрел. Боже, ничего не происходит. Садисток, разве так можно над животными издеваться? Ой, бля. Эй, малышка, ебать заела. Угу. Один раз послушал, чуваки. Что за хуйня?